не так, дружок. Едва жив и не совсем мертв. Что? Идем, Джеки, время тик-тик. Тьма не слышит нас, она слабая. Стой! Не понимаю. Так и задумано. Так тьма и действует, ясно? Ты труп, а она тебя не пускает в ад. Клиника создана для тебя, чтобы ты считал себя психом. Но это просто фильтр. Сечешь? Что? Клиника — это иллюзия. Тьма создала ее, чтобы ты не попал в ад. Ты сидишь здесь, пока тьма собирает тебя по кусочкам, чтобы ты не мешался под ногами и подальше от Джека. Вот так-то. Но зачем? Тьма не хочет, чтобы вы были вместе. Точно. Может, боится? Как к ней попасть? Нет, я и так уже сказал лишнее, мальчишка. Понимаешь, я не могу сдохнуть в реальном мире. Но в клинике тьма может убить меня. Запросто. Раз-два и все, мне конец. Кранты. Мне нужно к ней. Эй ты, не копайся! Нельзя отдавать им тьму. Потеряешь тьму, лишишься Дженни. Ну, видишь? Путь домой, Элли. Ну, вперед! Закрой глаза и прыгай мне в башку. И вперед! Прокатимся еще раз. Тебе, наверное, невероятно больно, Джеки. Надо было соглашаться, и мы бы обошлись без всех этих мучений. Я жажду ее. О, она нужна. Терпение, мистер Бивиш. Ждите. Помоги! Они тянут ее. Скорее! Держись! Еще пару секунд! А где брат Виктор? Он в подвале. Добивает чертова носителя. Так, ну значит нам в подвал. Скорей! Я чувствую, как тьма уходит! Закрой глаза. Куда ты делся? Бегом! Служить тьме значит создавать видимость собственной пользы. Нет, это значит служить тьме. Дай нам знак. Большой и прекрасный. Яви нам тьму. Они боятся собственной тени и плачут в ночи, ужасаясь тому, чего сами не понимают. Пусть следуют за братством и освободятся от страха. После смерти нас ждет ли... Эй, ты слышишь? Я здесь что-то чувствую. Дьявола не существует. Все мелочи... Здесь нету? В жизни нет цели. Только лишь у тьмы она есть. Разве ты не хочешь знать, каково это лишиться всех воспоминаний? Память останется во снах. Не верь тому, что видишь и слышишь. Религия — опиум для народа. Они все слепы. Братство может видеть. Бога нет. Бог всего лишь орудие тьмы. Ничего не выйдет! Но братство не остановит. Вот бы попробовать тьму на вкус. Брат Виктор обещал, что мы все выпьем из извлекателя. Чем дальше от света, тем лучше. Узнаю этот звук. Это тьма.
Все так бессмысленно. Что может быть лучше служения делу? Служение братству. Брат Виктор спасет нас всех. Брат Виктор... Здесь пахнет темной сущностью. А скоро запахнет паленой плотью. Я точно что-то слышал. Проснешься в аду. Кто там? Куда он делся? Чтобы видеть, глаза не нужны. Потому мы слепы. Лишь ослепнув, мы... Хватит. Не выходи нас. Кому не похоже, подключились. Наверное, хотят смирить мои мысли. Послышалось? Я знаю этот страх. Этот запах. Здесь нету. Смотри дальше. Я думал, это сказка. Найду его по запаху. Прикрывай мой сектор! Вот и ты! Зачем они тебя подвесили? Слишком уж пафосно, а? Ее почти нет. Так, держи, Джеки! Почти все!
Ты здесь. Я чувствую. Вернись и жди. Все равно ждать придется. Когда наступит время, ты поймешь. Как скажешь. Кто это? Я не могу больше ждать! Я должен ощутить ее в себе! Сейчас! Еще чуть-чуть.